раз спасибо за смачные рецепты нашей коллекции. Ну, а я нагадую, что это программа на часы ранок. И сегодня, как мы и обещали, до нас у гости завитала Мисс сумы 2016. Это Мария Резниченко. Мария, доброго ранку. Доброго ранку. Мария, ну у нас такой традиционный вопрос каждому, кто приходит к нам в гости, как проснулась так рано, что тебе помогло? Ой, я легла очень поздно. Два часа, потому что до сих пор приходят, ну, приходят поздравления, каждый пытается поздравить, пригласить куда-то погулять. Я проснулась в 6 утра, очень готовилась, немного, правда, переживала. Каждое утро я пытаюсь начать так. Во сколько бы мне нужно было встать, я всегда делаю зарядку с утра. Это моя такая традиция. Кофе я не пью, потому что не люблю, и чай тоже. Овсянка с бананом, ну или какие-то там фрукты и соки. Ось такие вот такие рецепты такого прекрасного выгляда, выглядишь, кстати, очень чудово. И Спасибо. корона тебе, на самом деле, така Знаете, такая атмосфера, ну, справді, конкурсу. Почему да. ти, ты ти решила взять в нем участие? Мне посоветовала моя подруга хорошая, Виктория Манько. Она визажист и <свят> парикмахер. Она мне всегда во всем помогала. Разные конкурсы с ней ездила по парикмахерскому мастерству и она мне говорит Маш, ты такая красивая, уверенная в себе, тебе нужно идти на конкурс мисс суммы я говорю, Вик, ну я не знаю, правда, это как-то ну, слишком для меня она говорит, не, нужно, нужно, нужно и приходит дата, соответственно, 14 было, по-моему, марта я прихожу на конкурс в белых босоножках на каблуках а мне говорят девушка, а если вы пройдете вы купите черные туфли на шпильке? Я думаю, ну это, по-моему, уже заявочка на конкурс. говорю, конечно, куплю. Ну, и так я, собственно, прошла. Но когда я шла на конкурс, ой, ну на кастинг сам, я думала, пройду, не пройду, я еще сомневалась в этом. А потом уже вошла в такой азарт сразу. Вот, кстати, по поводу кастинга вопрос. Много участниц приходило вот, вот прям на кастинг, и сколько из них? Я была 28 или 24, по-моему, по счету. А девочек, по-моему, около 50 было всего. Нічого собі. Ну, але одна із вимог це було придбати туфлі е, чорні, да, так чорні. Ти в них зараз туди з масла. щасливі туфлі. тепер. Так, щасливі туфлі. Я певна, що також інтерв'ю прийде без ніяких неприємних інцидентів. Ну, насправді, дуже цікаво. Ти собою принесла сертифікат, так? Да. Що, ти ти? Много подарків. Получається. А... Сертификат на персональную фотосессию от Сергея Итису, это наш фотограф, он очень популярный. А, сертификат на салон Мане, это подарочный, то есть я могу выбрать любую услугу с салона. Подарунковый сертификат, а, я выиграла это золотая крамница, нужно опять тоже забрать подарок и этот а, подарунковый сертификат Андре Тан, mm -hmm. да, я могу даже выбрать. И мне дали годовой абонемент тренажерный зал Максима, но я еще тоже не забрала все. И есть у нас шостки, база отдыха, бараспорт. Дали мне золотую карту и две ночи отдыха там. Да, ну, по-моему, шостки, я ж а. я Дуже выгодный, видно перемоток. Да, много Нормально. цветов. Просыпаешься каждое утро, много цветов, корона стоит, лента. Такое атмосферное все дома. Ты мрела про це? Честно, ну, мне кажется, каждая девушка хотела бы стать мисс. Все-таки это какое-то достижение. Но то, что я стану мисс, я не думала. Мама до сих пор дома плачет, бабушка плачет. Мы пересматриваем запись видео. Как только она граждает, у мамы слезы на глазах. Она, ну, она, не, она вообще не верила в это. Когда я вошла в пятерку, ну, называли девочек, я думала так. Ну, хоть бы мне войти в пятерку. У меня брат сам чемпион двоюродный. И он говорит, Маш, ну вот войди в тройку, пожалуйста. Он сам был на соревнованиях тоже. Я думаю, ну, Назарчик, я тебе обещаю, конечно же. Я сама понимала, что максимум это пятерка называют меня финалисткой. И я уже вошла в такой азарт и думаю, господи, пожалуйста, хоть бы мне не назвали там четвертой вице-мисс, последней. Это как-то уже хочется идти больше, вперед, вперед, вперед. Потом, когда называют четвертую, третью, вторую, у мамы слезы на глазах, она уже сидит, плачет в третьем ряду, но вся поддержка начинает меня поддерживать. Я думаю, и что дальше происходит? И даже когда меня награждали, Видно на видео, ко мне подходит девочка ленту одевать, я говорю, такая, нет, я номер 14, я не мисс. Парень одевает корону, говорит, успокойся, ты мисс, все хорошо. Да. Ты, наверное, не я, я не поняла, что я мисс. Ведущий сказал, но ну, думаю, наверное, первая вице Мисс, я подхожу, все меня поддерживают, хлопают, я стою, улыбаюсь на всех. А мне говорят, ты мисс, все. Ну, это было вообще неожиданно. Мне сразу начала плакать. Ко мне подбежали брать интервью. Я думала, буду такой заплаканной. Слава Богу, все вышло хорошо. Ну, знаешь, одним словом, наша гостья не на прекрасно выглядит, и також очень дуже честно. Батя же ей кажут, на корону. А она, не, я не мисс. Она уже 14. <связано> <связано> ну, вот сразу такой вопрос. Ты вот говорила, что каждая девочка, наверное, мечтает стать мисс. И по этому поводу вопрос. Сапались там? С... Соперка, Дивно, что от тебя это запитание. Ну, конечно, просто, ну, знаешь, все. Ну, конечно же, родители меня постоянно спрашивали, Маш, а ты чувствуешь конкуренцию? Все-таки много девочек, 14 участниц. Ну, я отвечала, что нет. А на справде? Правда, я не ощущала. Я была настолько себе уверена на всех репетициях. Я слушала, я задавала много вопросов. А как правильно держать руку? Как правильно поставить ногу? Я хотела чувствовать себя уверенно на все сто процентов ближе к конкурсу началась это немного конкуренция. А, с девочками, которые раньше общались, там, могли даже перестать здороваться просто. Mm. Некоторые а, наоборот. Таки, ага, не ощущала конкуренция. Mm. А тут уже Да, во, ну, во время ну, конкурса ну, это, да? ну, это ощущалось очень сильно. Каждый спешит куда-то, пытается себя показать же. Ну, конечно. И даже когда закончился конкурс, у нас же спонсор был маринад, мы должны были ехать туда, но ну, отдыхать. И мама говорит, ты дальше куда? С нами или в маринад? Я говорю, мам, если девочки будут общаться, то, конечно же, с ними. Я захожу в гримерку, меня все поздравляют. Ну, конечно же, не все девочки, а только большинство. А, поздравляют, мой. обнимают. Ну, Маш, правда, счастлива, это достойная победа, ты молодец. Я также поздравляла всех девочек. Все были очень достойны, все показали. Но на таком уровне это было шоу большого уровня, правда. Ну, Я впевнена, що з тобою солідарні всі ті, хто був, був навіть якось глядача. І в нас вчора в наш вечірній випуск новин також був сюжет про це. Тому ми тобі дуже дякуємо, що ти освіжила в нашій пам'яті з такими емоціями, якими ти ще гориш, це видно. Ну, спрошла, так все розповідаєш, дуже цікаво. У мене ще таке запитання, чим ти ще е, любиш займатися, ну, чим ти взагалі займаєшся? Є в тебе хобі якісь? Так, да, є. Я займаюся таквондом в спортивному клубі Так, да. У це мене брат, який чемпіон, він текстом, він з дитинства займається. и я пошла, чтобы просто защищаться от него, потому что он начал расти, показывать на мне все приемы. Я думаю, нет, мне надо идти на тэквондо, мне нужно защищаться от него я пошла сейчас занимаюсь там, тренажерный зал у меня. Я занималась легкой атлетикой вот недавно, перед конкурсом бросила все. Ничего себе, вы знаете, он чему секрет перемоги? соперницы были немного устрашены способности. Скажи еще, вот как долго шла подготовка и сложно ли вообще вот готовиться к такому конкурсу? То есть чему вас там учили? Ну, прошел кастинг и, наверное, недели... Через а нет, через пару дней началась сразу репетиция. Мы пришли в юбилейный стадион, там офисы. Нам начинали с самых азов. Как правильно держать руку, как правильно поставить ногу, взгляд. Постоянно нужно работать с публикой, улыбаться. Улыбка, не сказали, это самое главное. Поэтому, когда я выходила на сцену, мне мама всегда улыбалась и показывала, держи улыбку. Я на маму смотрела, и все, я сам был счастливый ребенок. А репетиции проходили, ну, постепенно, мы разучивали каждый выход. Первый выход, это был у нас Андре Тан. Мы учили дефиле, проходку, все полностью, мы каждый ну, день оттачивали это. А потом перешли репетиции у нас и в ТЮЗ, собственно, где был конкурс сам. В ТЮЗе было немного слож, ну, сложно, потому что мы там первый раз, а, и нам показывали каждую точку, где остановиться, чтобы ну, это было все красиво. Репетиции для меня проходили, ну, честно, несложно. Я с хореографией дружу, я танцами много лет занималась, поэтому каждое движение мне давались очень легко. Ну і окрім всього, ви ще окрім те не знаю, заняття хореографії. Е, Маша, ти ще дуже позитивна, хороша, світла людина. Дякую, що ти до нас сьогодні сюди завітала, поділилася своїми емоціями з нами, з нашими телеглядачами. Бажаємо тобі подальших успіхів Спасибо. і всього лише найкращого. Подальших перемог тобі. Ну а наш час, на жаль, обмежений, тому просто зараз переходимо до нашої наступної рубрики, яка називається Ранковий бар.